Сказав ім Ісус, йдіть за мною і я здаю, що будете ви лавцями чоловіка. І вони тоді, час оставив свої сети, послідувати за Ним. Йти за Христом це означає наслідувати Ісуса Христа. Коли люди дивляться на пастора, вони повинні бачити Ісуса Христа. Але що може найголовніше? Все это має щиро сделано честно, от сердца. Он у своих отношениях с Богом и с Иисусом Христом. Николай Арсентьевич Жукалюк родился в православной семье на Волыне. Ему было 6 лет, когда в руки отца случайно попала адвентистская книга. Вместе они начали изучать Библию. В 16 лет Николай принял водное крещение. Прошел нелегкий путь испытаний веры в годы советского тоталитаризма стал опытным журналистом и пастором-проповедником. Всю жизнь посвятил служению Господу. Я родился в семье верующих. Отец мой с меня уже учил этому. И я знал Библию, изучал ее. Павел Иванович Кулаков из большой семьи Кулаковых, отцы которых стояли у истоков адвентистской веры еще в царские времена. Его отец с братом первыми принесли истину в семью и вдвоем они начали собирать людей, чтобы им проповедовать Евангелие. Вот оттуда прошла наша вера от наших отцов. Так. Мой отец тоже прожил 87 лет, мать 102 года. Мы уже сейчас, видите, наши года тоже, мои мне сейчас уже 85 лет, Жене моей 80 лет. У меня два сына, 51-53 года, обои они проповедники сегодня. Две дочки, это близнецы у меня дочки, они 54 года. Они с нами живут и посвятили свою жизнь тоже с нами для служения Богу. Вот, они хором занимаются в общине, приготовляют псалмы для славы. В жизни Павла Ивановича было много удивительных опытов с Богом и Божьих благословений. В годы войны Господь спас его от верной смерти, послав ему навстречу ангела. Когда немец стал отступать, и наши войска стали возвращаться, а я как раз в это время, 18-й год пошел мне, и тут начали вызывать всех таких военкомат, чтобы брать в армию. И нас вызвали в армию в военкомат. Я пришел в военкомат, я написал заявление, что я порывился убеждением, работать в субботу не могу, оружие в руки брать не могу, потому что убивать нельзя. Господь заповедник говорит, не убей. А во всем, что вы не заставите меня, я буду делать. Только кроме убийства. Ничего не буду делать. Но они потом, когда спросили, она нас же было четверо, когда со мной наверное, пришли и они посоветовались, говорят, знаете что, идите в часть, пусть с вами там разговаривают в счастье. И вот мы вышли и пошли в часть, прошли одно селение, второе селение прошло, идем по полю в долину. Далее видно часть стоит военная. Когда мы шли по полю, подходит к нам один молодой человек и говорит, братья, куда вы идете? А мы еще не знаем. Он нас братьями называет. Мы говорим, нас военкомат направил в военную часть. Он посмотрел на часы. Сейчас в 15.04. Пока вы дойдете туда, там вас никто не примет. Я вам советую, идите домой переночуйте. Так сказал нам, а мы так друг на друга посмотрели, потом на него, а его не стало. Думаю, что такое? А ее дядя Яку Павлович, братья это ангел Господень нас встретил. Так же с человеком не бывает, что сказал такой совет, и его не стал. Он рядом с нами, но мы ее уже не видим. И мы встали, помолились так кружком и пошли. Мы двое в Липовку, а эти двое в Тарасовку, на ночь. Божий ангел возвратил их назад, а позже они узнали, что в воинской части их ждала смерть. Всех пришедших туда расстреляли. И в эту ночь, когда мы шли, то ее дядя говорит, пусть нам Господь в эту ночь откроет во сне, что нас ожидает в будущем. И вот в эту ночь каждому из нас приснился сон, что нас ожидает в будущем. И то, что приснилось, то точно в моем жизни и исполнилось. Приснилось, прихожу я в Тарасовку, этого районный центр наш, смотрю, дома стоят, все пустые. Жителей нет. Пустые дома. И я смотрю, говорю, избывается пророчество, что говорит Господь, смотрю на землю, и нет на ней человека. Когда я рассказал этот сон, а ее дядя Яков Павлович говорит, это тебе сон приснился, что тебе еще придется проповедовать Евангелие. А я думал, кто мне проповедует, когда мне 18 лет было. И вот так, как приснилось, вот это мы сидели в тюрьме, пришел домой, меня пригласили на ивановскую работу, и я 37 лет работал на ивановской работе. До сих пор еще жил, и Господь меня доставляет. Бог вел меня, можно сказать, с детства. Это я уже после понял, что Он есть Бог вдовы и сироты. Семь лет остался сиротой Алексей Сытник. Отца в 1936 году репрессировали и расстреляли. За то, что он обратился с просьбой открыть в селе Белый Камень на Винничине духовную школу для детей и взрослых. Мать вскоре умерла, но с ним, как всегда верный, остался Бог. Я вдруг услышал, что есть живой Бог. И приятно, что это я услышал в церкви Христиан, адвентист, и сказали, что он любит меня, а я его не знаю. И мне было очень интересно познакомиться с ним. И после проповеди я пришел домой, на квартиру, где я жил. И я преклонил колени, склонился на диван. Ну, я не знал, как молиться, но я просто сказал можно сказать по-детски. Боже, раз ты есть живой Бог, то ты откройся мне. Я хочу тебя с тобой познакомиться. Я не мечтал быть служителем. Я э, мечтал хотя бы, чтобы мне быть э, в церкви, хотя бы где-то уголку сидеть. Потому что я считал, что э, я приходил в церковь, я видел всех, они как бы, ну, э, ну для меня оказались святыми такими грешник пришел с мира. Они все знают, а я ничего не знаю. Я просто старался э, познавать истину. Очень хотелось мне, очень мне хотелось э, познать, э, понять, э, понять Бога, познать Бога, знать Библию и знать опыты. Господь подарил Алексею Сытнику много опытов и чудес. Однажды он вырвал его из рук уже наступившей смерти, и 25-летний Алексей пообещал Богу отдать свою жизнь на служение ему. Немало жизненных испытаний пришлось пережить и Константину Афанасьевичу Карпенко и устоять. Вспоминаю детство свое часто, безвинные. особенно юность вспоминаю военных лет. На фронте я не было, в оккупации было. Поэтому ужасы Второй мировой войны испытал сполна. Да. Но это не главное. Главное, что когда я пошел на службу военную, мама мне писала письма, и все. Сынок, молись. А сынок-то не молится. Она говорит, молись. Но я все-таки реагировал на эти письма. И молился. Как умел, так молился. Приехал домой в отпуск. Мама говорит, слушай, пойдем в собрание. А да, я ж в военной форме, Думаю, как встал, при советской власти солдаты уйти в собрание-то арестуют? Меня переодели в гражданскую одежду, пошел на собрание. Собрание было в квартире собирались. Бабушки, молодые, старички наши. Я посидел, посмотрел на этих старичков, на этих верующих. Какое благовение, какое, какое уважение к месту поклонения, тишина уверенность в людях какая-то чувствовалась. Я с тех пор стал ходить в собрание и отстаивать начал день субботний. Как и все его ровесники, Константин Афанасьевич пережил сталинский режим, хрущевскую оттепель, брежневский застой. Тяжелое время было, особенно для тех, кто шел за Христом, кто служил Ему, сохраняя верность истине. Супруги Стасюки служат Господу более 40 лет. За это время они взрастили не одну общину адвентистов. Пережили много притеснений и сложностей в осуществлении служения Господу. Помогали церкви возрастать количественно и изучать Слово Божье в тяжкие времена советской тоталитарной власти. И Богдан Дмитриевич, и Ольга Васильевна родились в семьях адвентистов. С детства получили хорошее воспитание, основывающееся на доверии к Богу. Протисті і доброті. З третього року я покликаний на пасторську роботу, але вже здається півроку я був пробним біблійним працівником. До нашого шлюбу нашого. Ми в львівській громаді разом жили. Ольга Васильівна була служителем, працювала з підлітками в громаді. Ми співали разом в хорі. Часто виїжджали на допомоги нашим престарілим членам церкви, які за межами Львова. Першим хто відгукувався на мою просьбу, бо я був керівником молоді. Це Ольга Васильівна назавжди. І так ми помаленько привикли один до одного. Знаєте, було важко, але було цікаво. Я не можу сказати, знаєте, що життя пастора — це щось таке, все таке тяжке, таке похмуре. Ні. Нові люди, нові знайомства, нові досвіди з Господом. І чомусь я завжди оптимістично дивлюсь на ці моменти. Новий переїзд це нове зростання в Христі, нове спілкування. А це вже збагачує людину. В народі кажуть два рази переїхати. Це все одно, що один раз погоріти. Так, якщо так, ми приїжджали 11 разів. Можливо, для пастора самого часті переїзди, це на краще. На краще чому? Для церкви. Новий пастор в нову громаду привносить щось таке, чого не приніс попередній пастор. І для церкви це є добре, для сім'ї трошки складновато, але ми знали, на який крок ми пішли. Був такий у нас пастор республіканський педір Мельник. А він завжди керувався таким принципом. Коли він з нами розмовляв, він казав так: ви повинні бути готові, як до вас прийде розпорядження переїхати, треба сказати. Слушаюсь, розрішити кашу доварити. Це означало, що якщо ти кашу вариш, то тільки єдине, що тебе могло затримати, поки довариться, та каша, а ти був готовий. Він казав, що то є офіцери і, і обстановка, в якій ми жили, то була особлива обстановка. Мої діти не змогли ніякого вузу закінчити по двох причинах, тому що принцип стояв так, я не міг жукалю, прізвище стояло. Скрізь закрито, скрізь було для моїх дітей так само. Але від цього вони не стали гіршими. Вони християни. І я радий, що вони всі в церкві і, і не тільки самі, а, а й чоловіки, їхні діти. Я радію сьогодні великою сім'єю. І так і діти, всі народи, хрестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. уча их соблюдать все, что я повелел вам. Служители церкви в частности Хрущева объявил тунеядцами. Поэтому большинство служителей того времени пошли работать на производство и служили в церкви одновременно. Так у меня тоже было. Работал на производстве, но как работал? Работал где только давали выходной в субботу. Работал на самых низких работах. Даже осанизатором работал, сантехником. Колодцы эти вонючие чистил. Поэтому работал, шел туда на работу, где не то, что оплата была хорошая, где давали субботу отдыхать. Отдыхать в субботу очень трудно в те времена были. Надо было договориться с начальством, чтобы каким-то образом подмена была в день субботний. Поэтому все время я поменял работу очень много с одной выгнали, в другую пошел, с той выгнали, в третью пошел, в третью выгнали, в четвертую пошел. Крещение трудно было совершать. Молодежи в собрании запрещали ходить, детям в запрещали ходить. Поэтому мы имели церковные списки, два. Одни списки для церкви, где и молодежь была в церкви записана, а другой для полномочного, где молодежи не было. До сих пор совершает служение Константин Афанасьевич Карпенко. В свои 82 он активно проповедует в больших и малых общинах его приглашают в разные уголки Украины. И он с верной спутницей с женой Надеждой Васильевной смело отправляется в путь. Он богатый отец и дедушка, имеет пятерых детей, три дочери и два сына, одиннадцать внуков, пять правнуков. То Христос как раз е наш приклад. Он сказал когда я добрый пастор. А Далі казав, я покладаю душу свою за овець, і це означає не лише за тих овець, які вже входять в отару, а він в іншому місті каже: є ще багато овець, які ще не входять в цю отару, але я мушу їх теж знайти. І тепер його така діяльність як благовістя, як зцілення людей окремі бесіди з окремими людьми і так далі. Це є приклад для того, як має діяти пастор або в нашому суспільстві або в тому суспільстві, де він працює і живе. Христос говорить, іслідуйте Писання, і ви думаєте через них іміть життя вічне. Ось благословення то вище. Значить, можна іслідувати Писання? Можна, щодня. И предлагать старания, каждый день читать и другим передавать это. Это нас заставило изучать Писание. И мы не только читали Библию, но мы старались заучить и наизусть ее. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность с невидимым. В ней свидетельствованы древние. Верой познаем, что веки устроены Словом Божьим. Так что из невидимого произошло видимое верою Авель принес Богу жертву лучшую, нежели Каин. Ею получил свидетельство, что он праведен, как засвидетельствовал Бог о дарах его. Верою он и по смерти говорит еще. Верой Енох переселен был так, что не видел смерти и не стало его, потому что Бог переселил его. Ибо прежде переселения своего он получил свидетельство, что угодил Богу. А без веры угодить Богу невозможно. І надобно, надавно, що к Богу вірував, що Он є, і іщущим його здає. А я розумію зараз, що я маю звітувати щодня перед Богом і власним сумлінням. Все життя це життя боротьби, а, при, а в при боротьбі це обов'язково будуть. І е, перемоги не тільки твої, але й перемоги противника. І коли перемагає противник, це для мене дуже велика проблема. І я тоді стараюся всі сили прикласти для того, щоб е, ну, сказати Богові, ну зрозумій ну, мене, бо я ж і, а потім я розумію, ну, що Христос тут був і Він це все переносив. Єдина проблема, тільки різниця повинна бути у нас між нами і Христом, що Він переносив ці спокуси і так далі, але він не впав. Це до того, чого ми маємо йти. Господь говорить, ідіть, йдіть, коли Він победив на Голгофі, на Гефсиманії, а потім на Голгофі, а потім победив смерть, то он сказал, 28 глава, Иван от Матфея, 18 стих. Итак, идите и научите все народы». Идите. Он не сказал сидите, веждите. Нет, он сказал идите, научите. Вот это работа народа Божия. Но я заметил, что многие читают 18 стих, но не читают 17 стиха. Там сказано, многие увидевши его, усомнились. Одни поклонились и пошли проповедовать, а другие усомнились. Получилось у этой группы, которая увидела Иисуса Христа после такой славной победы, усомнились и не пошли. Видно, эта тенденция и сегодня есть. Некоторые не вполне доверяют этому, некоторые не хотят идти, Некоторые считают, что это должны идти проповедники, миссионеры идти, а они себе так отсиживаются дома. Нет, это надо всем посещать себя. Бог призывает всех. И тех, кто приняли зов Христа, кто доверились от всей души, Он говорит, я буду с вами. Служитель, следующий за Христом. И ведущий за ним других, человек, полностью посвященный служению Богу и людям, отдающий себя во спасение других. Над ним не имеет власть, возраст, ибо сам Господь Бог дает силы истинному служителю, и Его, Божья мудрость, наполняет сердце и указывает путь. Мы обычные люди, мы обычные рыбаки, мы взяты от сухи, мы взяты от плуга. Но Бог наделяет той величественной духовной силой, которая, которая ни, ни с чем не сравнится, и нельзя получить этого, проходя даже процессы образования, высшего образования. Люди, которые находят Господа в жизни, они понимают это очень тонко. Они говорят: ну, невозможно по-другому. Никакое образование не может сравниться с этим. Вот по этой причине. Я считаю, что единственный путь для служителя – это оставаться связанным постоянно с Иисусом. У Него источники нашей жизни, источники нашей силы, источники благословения и любви. Я есть путь, истина и жизнь. Не стареют душой ветераны великой борьбы. Возможно, порой болят ноги, но не устают их сердца. Ибо помнят они слова сидящего на престоле. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном. Наше дело, пока я еще могу говорить, пока я посещаю собрания, я должен проповедовать Евангелие до самой смерти. Чувствую, что я еще нужен. Я чувствую, что я еще могу что-то сказать полезное для молодежи нашего времени и для наших служителей, кое-что полезное для нашего времени. Еще чувствую, что я нужен. Мне очень многие говорили, что уже пора, брат, светник. На отдых. Ну и жена об этом говорит, и другие, друзья. Но хочу что сказать. Я чувствую, что я еще не выполнил все то, что я обещал. Ныне в свои полных 80 лет Алексей Антонович Сытник продолжает проповедовать Слово Божье на всех путях своих. Во время служения в церкви, попадая в больницу, в личных встречах и беседах. Он несет пасторское служение в Белом камне, где когда-то родился и где теперь строится Божья церковь, чтобы проповедовалась Евангелие на все окружающие села, где люди ожидают живой воды из Божьего источника. Стройка молитвенного дома началась. Поэтому работы очень много, поэтому некогда думать о смерти, некогда думать о каких-то других вопросах. Хочеться що від всей душі подсуммировать все, що дав Господь опитування прошлого, потрібити в настоящему, може бути, підсказати і молодим, і послужити ще Бога. Ми живемо в суспільстві, де є зло, де гріх, але наша задача позитивно впливати і на людей, і на суспільство, щоб ми були світлом, як Христос сказав, для світу, і сіллю для світу. І нині трудиться на Божій ніві Ніколай Жукалюк. Автор многих християнських книг, він в свої 77 працює над новими ізданнями. Мені хочеться, щоб ми могли просто розуміти, що якщо ми отримали кращі можливості сьогодні в образуванні, В служении мы служим в хороших, красивых молитвенных домах. Мы получаем теологическое образование. Мы знаем, что такое бакалавры бандисты. Мы никогда не должны забыть, что все, что мы имеем сегодня в церкви, оно досталось большим трудом вот этих простых людей. Сначала это были рыбаки, баптисты Иисуса Христа. Я хотел бы, чтобы вот эта вот преемственность она сохранялась, чтобы мы могли понимать друг без друга без этих разных поколений, разных взглядов. Ніколи не буде происходить поспітальний характеру. А характер це те, що насильна вічності. Я би просто радив всім молодим э, служителям, щоб його взаємини з Богом були на належному стані, Досвіди з Богом на належному стані. І коли з Богом він буде мати хороші взаємини, і він відчує, що о, Бог його. Чує и отвечает, и он имеет с Богом, то то как раз и той пастор, который принесет велику. пользу. Молодым служителям хорошо было бы тоже вспоминать и прошлое, и жизни служителей прошлом да. общаться с братьями ветеранами, чтобы они рассказали свои личные опыты, как в прошлом им приходилось служение совершать при тех условиях режима атеизма. Прошлое тоже помогает, обогащает верующих. Я пожелал бы молодым служителям посвятить свою жизнь без остатка Господу. Никогда не будете жалеть об этом. Потому что, смотрите, мы прожили всю жизнь, Господь нас не оставил. И сегодня мы благословены Господу. Так что не бойтесь посвятить свою жизнь на служение Господу. И Господь вас благословит. Только любите Слово Божие, любите народ Божий, старайтесь иметь общение с людьми. Эта работа очень милосердна и благословенна. Не бойтесь этой работы. Хочется, чтобы мы все, и особенно молодежь, поклонилась Господу, доверилась Господу и, объединившись со всеми нами старичками, уже объединились вместе. И шли вперед к завершению проповеди Евангелия. Это самое главное. Это то, что ждет от нас Господь. И дай Бог, чтобы все перепосвятили себя для Бога. Чтобы мы могли действительно выполнить то, что Бог поручил нам. И чтобы мы были готовы встретить Христа. Что бы мне хотелось сказать старшему поколению, может быть это прозвучит не, не в тех словах, как я ожидаю сейчас. Прежде всего, конечно, мне хотелось бы попросить у них прощения. Мне хочется у вас, дорогие братья, наши ветераны, попросить прощения. Что тогда, когда вы отошли от своей активной работы, мы где-то перестали вас замечать. Мы не замечаем ваших трудностей, ваших переживаний. Очень часто вы остаетесь одинокими в своих проблемах, потому что вы стали пенсионерами мне хотелось бы сказать слова поддержки вам. Не теряйте ваши надежды и помните, что высшая оценка она приходит не от нас, не от последующих поколений, которые могут просто забыть и уйти. Высшая оценка придет от того, с кем вы связали свою жизнь. Сохраняйте верность. Будьте добрыми, будьте настойчивыми в вашей любви, будьте настойчивыми в вашей вере. И пусть Господь вознаградит вас сто крат ваши усилия и ваш труд. Поддерживайте молодежь сегодня. Обращайте на нее внимание. Молитесь о ней. Поддерживайте тех, кто сегодня призван к служению, но не есть еще совершенными. Иногда вспоминайте свою молодость. И вспоминая это, вы увидите в этих молодых людях себя. И пусть это действительно рождается в совместном этом труде Господа и каждого из нас. Рождается новый лидер новые руководители, рождаются новые пасторы, новые гиганты веры. И пусть Господь даст нам мир, радость, спокойствие в любви, в жизни и в служении. Пусть Господь будет с вами. И сказал Господь, я с вами во все дни до скончания века. Аминь.